Доброе утро, дорогие друзья! С вами снова Людмила Стрелец. Сегодня третий день нашего сказочного отдыха в Кноке. Мы проснулись, прекрасная погода, голубое небо. И у нас пятизвездочный завтрак. И вот так вот мы кушаем с утра. Вкусные булочки, которые мы вчера купили на рынке. Фрукты. А это сыр прямо из Савуа, из Франции. Вот такая вот вкуснятина. Масло президент. Это моя дочь приготовила блюдо, которое называется а-ля Женька, как она говорит, собственного изобретения. Хлебушек, клубничка, йогурты бельгийские, актимель фруктовый, молочко. Как полагается. Вкуснятина называется. Ням-ням. Девчата отдыхают, да. Наш верный друг набирается сил перед бурным отдыхом на море. Да, Юки, тебя потревожили. Да, отдыхай. Еще есть время тебе поспать. И поедем. Нет, отдыхай. Все. Позавтракаем и вперед на гулянку. Как дополнение появился еще конфитюр. Варенье. Да. Бон аппетит! Итак, после вкусного завтрака корзинка с едой готова. Юки, как всегда, со мной рядом. Мы отправляемся на море. Машина укомплектована. Let's go! Сделали остановку в Голландии на ферме, где продают продукцию этой фермы. Соки здесь продают, джемы. Именно здесь это все производят. И даже с Бельгии многие приезжают и здесь покупают эту продукцию. Черешня. Соки тоже вот свежие. Это, наверное, конфеты. Это сидр. Кровь паскуаля. Для того, чтобы делать коктейли. Видите? Это вот розовое вино. Здесь такой красивый набор можно купить. 30 евро. Прекрасный подарок. Ехали на машине, остановились, купили вкуснятины и поехали дальше на море. Девчата захотели пиво. Это пиво вишневое. Взяли пиво попробовать. И вот такой еще тоже симпатичный подарочек из набора разного варенья. Здесь его называют конфитюр. Вот такая у нас чудесная получилась картиночка. И коктейль, о котором я вам говорила. Здесь вот даже вот они дают рецепты, которые можно посмотреть. Мы купили несколько видов варенья попробовать. Сразу реклама, рецепты разные. Даже вот сейчас мед выставляют. Все, пока-пока, поехали дальше. Варенье, которые мы приобрели, они без сахара. То есть натуральном соке сделаны натуральные фрукты, без добавления каких-то искусственных добавок, целебное варенье и какие-то соки, напитки на этой ферме. Классная музыка, классная компания дает действительно желание танцевать, веселиться. Вот здесь постоянно видно спортивных людей, бегают на велосипедах, будто бы в Америке. Но это еще все впереди.